З кінця минулого опалювального періоду пройшло лише півтора місяці. А у Змівському районі вже розпочали підготовку до нового. Днями на колегії райдержадміністрації підбувались підсумки проведення минулого опалювального сезону та гаряче обговорювали план щодо підготовки житлово-комунального господарства району до роботи в осінньо-зимовий період 2015-2016 років. Про загальну ситуацію доповів присутнім начальник відділу містобудування архітектури та житлово-комунального. Господарства районної адміністрації. До початку опального сезону 14-15 років були підготовлені 478 житлових будинків, видачої паспортів готовності, 32 заклади освіти, 13 дошкільних закладів, 39 лікувальних та 64 закладів культури. В роботі, були всі наявні, в роботі були задіяні всі наявні котельні та торки, а саме 45 котельних та топки, з яких 32, 32 газових та 13 квертопалищ. Ну, завдяки злагодженим е, діям підприємства опалювальний період пройшов в цілому е, без зривів, Успішно на колегії також наголошувалися на необхідності виконання ряду заходів щодо енергозбереження та посилення роботи по розрахункам за спожиття енергоносії. Говорили про альтернативні форми опалення, а також про ряд проблем, які виникли з різким підвищенням тарифів на послуги. Наша підприємство… 17 котельных в городе Змеевском районе. При потоке к закончившемуся отопительному сезону две котельные были полностью переведены на, на альтернативное топливо. Это Протаска 627 и детский садик Селесели Мы хотим продолжить эту работу и при потоке к следующему отопительному сезону. В планах нашего предприятия капитально отремонтировать тепловые сети в детском саде по селе Лиман, завершить работы по устройству альтернативного отопления для лиманской школы и перевести на альтернативное отопление потребителей в селе Чемужовка. Также хотим мы завершить работы по пролетарскому шоссе 27А с переводом на альтернативное топливо, нагрузки по пару и по горячей воде. Это из работ, которые планируются капитальные, которые реконструкции. Я вижу одна большая проблема, которая нас ждет при потоке к следующему отопительному сезону. Это выросшие, согласно решению Национальной комиссии регулирования, державного регулирования сферы энергетики и коммунальных послуг, тарифы для населения. Уже сейчас к нам массово поступает заявление жителей об отключении централизованного от отопления. И, к сожалению, если ситуацию не поменять, она может стать неуправляемой. Поэтому хотелось бы, чтобы мы здесь с администрацией, с местными органами власти сработали на упреждение данной ситуации, как-то нашли вариант пойти навстречу людям, которые хотят уйти на индивидуальное отопление, при этом, чтобы не пострадали остальные жители. На этажных жилых домов. Наше предприятие меньше всего задействовано в подготовке к осенне-зимнему сезону, потому что э, как раз с осенью и зимой нагрузка на сети водопроводные снижается в связи с тем, что заканчиваются поливы. И вопрос у нас стоит больше подготовки к утеплению самих водозаборов. Но они все были утеплены еще в том году. Полностью да, сделан комплект мероприятий, поставлены автоматические да, системы обогрева труб, поэтому у нас вопросов особо. Вопрос только с износом вообще сетей. То есть у нас более 98% износ всех сетей. Из-за этого постоянные пары. То есть, но он общий, он ни одного цены не имеет подготовки к сету. Как можно говорить о том, что ваши предприятия не участвуют в подготовке к зиме? Вы правильно озвучили ту ситуацию, которая действительно есть на сегодняшний день. Да, изношенная сеть. Но, Андрей Валерьевич, если у нас не будет заменены, не будут отремонтированы, так не поменяются вентиляции, запорная арматура и так далее, как мы будем обеспечивать водой те же самые организации, которые... Еще параллельно, сразу, я думаю, эту тему все равно очень много жалоб по сегодняшний день. Это актуально. У нас микрорайон города Змеев. Вот эта скважина номер один, да? Дінги виділили, та ново також так. там 50, по і сколько 40. 40 тисяч по субвенції городського совета. От і давайте не відкладувати в довгі ящик, тому що очі много іде жалоб. Чимало питань та нарікань як від населення, так і від керівництва району наразі надходить на адресу міської філії пад «Харківгаз». Озвучується на колегії найактуальніші. Серебрич, Люди граждане района нашего, там, я знаю людей в основном, еще, да, в организации. Какие вопросы беспокоят? Вопросы беспокоят э, цена газа, вот э, как правило, вот э, начисление марта, то есть 1 апреля поделась цена на природный нас. Вот, <связь> население проплатило под снег, который был до 1 апреля марте, вот, сейчас идут с квитанциями, показывают, что на счетчике другие показания, что эта оплата прошла в марте. Вот, но в марте мы снимали, на 1 апреля мы снимали 100% показания счетчиков под роспись. Категория, которая не допустила к счетчикам, которые самостоятельно не передали показания газов счетчика. Вот, вот есть как бы, вопрос. Мы принимаем заявление, пытаемся обосновать, рассказать, показать. Даем письменные ответы в этой части. Также большая часть по пересчету 14 -го года. Есть волнение, когда снимают счетчики на поверку и задерживаются на какой-то длинный период. Что это за момент? Значит, счетчики, которые снимаются на поверку, согласно договору, они снимаются за средства газотранспортного предприятия счетчики, которые проходят <coughs> проверку, они в течение месяца возвращаются нами бесплатно, устанавливаются. Счетчики, которые идут в ремонт, часть из них отправляется на завод, если завод бракует и дает свидетельство, о том, что вымеривали засып, непридатный для подальшего выкористания. Згідно постанова Кабинета Министра 2246, за постачание Ми повертаємо лічильник споживачу і даємо припис в термін двох місяців придбати лічильник, звернутися до нас, ми встановлюємо безкоштовно. лічильник однотипний, такий, як він поустановлений. Якщо лічильник другого типу і потребує зварних робіт, то зварні роботи платять. Терміни затримки на ну, у нас є 2-3 місяці. Ну, це обусловлено тим, що є проблема з ремонтним фондом, ну, запасними частинами, а також затримують заводи в личину і впаляються личиники. І на цей період по якому врачу Згідно постанова Кабінету міністрів, якщо це опалювальний період, то нарахування йде опалювальний період попереднього періоду. Якщо ми середнє нарахування попереднього періоду, ми опалю... попереднього року, ми період. Є і по роботі вашого господарства надо в біжеше время збиратися отдельно, да, і утверждать, потому що судя по тим окутам, які йдуть від населення, ну, это мы сейчас на колегії, все не охотим. Я еще и сказал, рабовцев будет много, Сергей Анатольевич, ну давайте мы, наверное, сейчас пока остановимся на этом и в ближайшее время отдельно соберемся и подготовим ряд вопросов. Окремим актуальним постало питання опалення в наступному опалювальному сезоні селища Комсомольського. Нестабільна робота Зміївської ТЕС, яка наразі є надавачем послуг, ставить під загрозу стале теплопостачання та забезпечення водою споживачів селища. Як альтернатива, колегії запропоновано вивчити питання залучення потужності зміївської овочевої фабрики. Частично заміщення заміщення тих мощностей, які зі зараз станція на отоплення поселка, после проведенных небольших предварительных переговоров, это мощно мощности отопительного комплекса овощной фабрики. прошедший отопительный сезон по данным поставляющей предприятия Звездкотес обеспечивал поселок теплом с нагрузкой около 50 гекалорий в час. Мощность котельных овощной фабрики на сегодня составляет 100 гекалорий в час. На собственные нужды используется около половины мощностей. Это если теплица наша, овощная фабрика, будет загружена по максимуму. То, что сейчас у нас пока, пока не наблюдается. Вот. Поэтому вопрос подключения чисто технический и финансовый вполне реализуем. Технически сети наши проходят на небольшом расстоянии. Фактически можно сделать проект и реализовать переключение этих сетей. Финансово тоже, я думаю, что эти затраты сможет понести на себе поселковый среди. Поэтому, в принципе, вопрос решает. Підводячи підсумок роботи колегії, керівник району наголосив на необхідності посилення відповідальності всіх без виключення підприємств району по підготовці до осінньо-зимового сезону, «Отопительний сезон 2014-2015 року в районі пройшов, можна сказати, були менш нормально. Хоча в цілому по області губернатор на колегії, которая була неділю назад в обласній адміністрації, що по області багато було проблем і. Оценку он дал неудовлетворительно. В нашем районе были тоже проблемы, не, столько они были значительные, некоторые из них вызывали сегодня дискуссии в зале, но я думаю, что в целом, можно сказать, более-менее сработали неплохо. Меня больше беспокоит отопительный сезон, который предстоит у нас осень-зима. 15-16 года. Вот здесь могут быть, конечно, проблемы. Мы слышали то, что на коллегии доложил Бабенко. А также, конечно, я думаю, сложности могут в отопительном сезоне будущего сыграть отрицательную роль то, что повышение тарифов. Мы слышали, Гныря докладывал с этими счетчиками, с этими начислениями. Конечно, вопросов очень много, но может быть свою роль сыграют, конечно, субсидии. И, что касается хозяйства, которые находятся в нашем районе, Змеев сервис» там рассказывал, то, что у них там много проблем, хотя они говорят, что мы не особо-то играем важную роль в отопительном сезоне. Играют они важную роль, от них тоже много чего зависит. С этих маленьких структур складывается в целом жилищно-коммунальное хозяйство района. Наразі Віталій Анатолійович впевнений, що підготовка до опалювального періоду буде головною в роботі райдержадміністрації, адже саме роль кожного є вирішальною в сталому функціонуванні всіх підрозділів районних підприємств.